Ну, бабушка с дедушкой приехали, строили завод во время войны. Здесь работали на заводе на СМК. Ну, и отец родился, брат его. И я. Вот у нас уже третье поколение вступено. Растем. И вот тоже будем сажать, расти. А ваши предки, они тоже сажали деревья? Наверняка вот завод участвовал. Ну, заводом участвовали, здесь строили все это. Ну, в музее есть фотографии деда, там, когда они там все вместе что-то делали, строили. Так вот. Вы сегодня с кем пришли? Это Представьте, мои пожалуйста. дети. Ульяна, Полина, дочки.